Живешь в Калининграде и тебе резко захотелось дальневосточных крабов? Закажи доставку роботом. За сколько робот-курьер доедет от Владивостока до Калининграда? Расстояние довольно внушительное – 10 198 километров, если ехать только по дорогам. По лесам и болотам робот не поедет, у него же есть гордость. С максимальной скоростью в 8 км в час наш робомалыш справится за 1275 часов или 54 дня. Но каждые 8 часов он должен делать остановку на 4 часа, чтобы зарядить батареи. И получается, что время в пути станет 1925 часов или 76 дней. Так что, если будете заказывать крабов, положите им в робота поесть и что-нибудь, чтобы не скучали. Настолку какую-нибудь. Подписывайся. Наука рулит!